Всех приветствую, друзья. RAV4, 30 кузов, пробег всего 70 тысяч километров, свежая машина, практически нулячая. Посторонний шум появился, и появился он после установки автомобильной сигнализации. Свежая установка, потом пошел непонятный шум. В общем, я занимаюсь поиском, скинул ремень, шкивы покрутил, в принципе, все в рамках разумного. Сейчас я скинул фишку, управляющую с генератора. У меня шум пропал. Сейчас я давайте машину заглушу, назад фишку поставлю, послушаем, что происходит. Что самое интересное, скидываю фишку, а у меня не горит лампочка, индикатор неисправности генератора, подозрительно. В общем, заводим, смотрим. Если прислушаетесь, появился вой, который увеличивается с оборотами. Такой у-у-у-у. Оп, фишку сдернул, вой пропал. В общем, отправлю автомобиль к специалистам по генераторам, но есть предположение, что при установке сигналки произошел какой-то косяк. То ли коротнули что-то, то ли еще что-то намудили, но вот такие моменты вот непонятные. Всех благодарю за внимание, друзья. Всем удачи, всем счастливо, ну и без поломок.